Продолжаем заниматься светодиодной лентой. Подсоединил регулятор напряжения, чтобы делать ярче и тусклее. Пультик лежит. Сейчас планшер снизу весь обезжирил и буду приклеивать вот такие крепежи пластиковые под нее. Она как раз сюда подходит. Буду наносить герметик полиуретановый и приклеивать их по всему периметру, где будет лента. Так что посмотрим, что с этого выйдет. Будут они держать, не будут. Надо было заранее, конечно, это все произвести на алюминиевой площадке, но не подумал. Все по всему низу приклеил на одинаковом расстоянии до самого конца. Сейчас просверлю там 2 отверстия, чтобы можно было ленту просунуть. Провода у меня уже выведены для ленты. Вот они лежат, я проверял, что работает. Приклеил еще с внутренней стороны, вон там вот 6 штук, чтобы провода закрепить. Сейчас буду заниматься кормовым огнем. Вот только у меня провод не выведен, я забыл про него. Ну, сейчас просверлю отверстие и будем крепить фонарь. Где у него фонарь? Вот он лежит. Вот такого плана, китайский. Сейчас герметиком здесь все залью, чтобы ничего, что касается воды, не проникло вовнутрь. Ну, а там посмотрим. Ну, так, вроде ничего. Ну, конечно, не нержавейка, но будет работать, я думаю. Сейчас я его еще проверю, блин, как он работает, не работает. Так, проверочный крючок, ребята. Блин, приклеился вообще намертво. Но надо было, блин, вот эту вот клеющуюся ленту оторвать нафиг. А так вот держится ништяк. Это я еще ее надорвал. Ленту будет держать, я думаю, как надо по всему периметру. Вон у меня эти крючочки. Сейчас будем клеить ленту. Так, ну все. Все я сделал. Ленту я протянул. Еще раз покажу сейчас. Вот на таких крепежах держится. Они защелкиваются. Их можно расщелкнуть и ленту вытащить. Клейку ленту я не стал сдирать. Вот она держится за счет вот этих вот крепежей по всей длине. Так что теперь надо прибираться, убираться, все обратно вставить. И можно на воду идти. Только в мае. Жалко. Не прошло и столетия. Все закончено. Так. Вот ленту сейчас включу. Вот так вот она светится. Сейчас свет выключу. Посмотрим. Вот так вот. Ну, у меня сейчас с фонариком работает. Сейчас отключу. Вот так вот работает. На ночном море. Давайте включим свет. И вот стало у нас в лодке достаточно светло. Кормовой огонь, фары, стробоскопы и габаритные огни. Короче, можно дискотеку устраивать.
офигенно, конечно, с лентами светодиодными. В том плане, что все видно, что нужно будет. Если вот так вот в ночь попадешь, когда домой идешь, будет видно все. Так что, друзья, можете меня поздравить. Все я сделал. Всем удачи на воде.